Дорогие друзья, я вас всех приветствую на нашем традиционном зуме, который проходит каждый вторник, где ребята из разных уголков мира делятся своими фантастическими результатами, не только внешне, но и внутренне, благодаря простым 4 шагам. И если вы, кто новенький сегодня пришел, освоите эти 4 шага, вы продлите свою молодость на долгие годы, вы восстановите свое здоровье и забудете поход по врачам. Какие же это 4 шага? Так как наш организм состоит на клеточном уровне, и наша клеточка каждые 3 года возобновляется, и чтобы она давала нам здоровое потомство, ей нужно всего-навсего, ее нужно напоить, очистить, накормить и защитить. И наша компания Coral Club выгодно отличается от компаний, которые производят продукты для нашего здоровья. Ведь на сегодняшний день заходишь в магазины, и такой ассортимент БАДов, да, и хочется взять такой продукт, чтобы он 100% сработал. И кто-то хаотично покупает какие-то БАДы, да, но они не понимают, что всасываемость этого продукта будет значительно низкая на загрязненный кишечник. Мы забываем, что в нас живут непрошенные гости, как бы это неприятно не звучало, да, но мы не живем в стерильном мире, и заразиться паразитами очень легко. Через воздух, через воду, через продукты питания. И когда мы принимаем те или иные суплементы, обогатители питания мы их называем, то в первую очередь мы подкармливаем паразитов, продлевая им их жизнь. Поэтому у нас есть система, которая сформирована в паке, и она как раз закрывает вот эти вот 4 фактора. Это обезвоживание организма, интоксикация, зашлакованность, дефицит микро-макроэлементов и отсутствие антиоксидантной защиты. И компания наша, да, позаботилась о нас, чтобы мы не ломали голову, и она сформировала продукты, которые в синергии дают потрясающие результаты и усиливают действия друг друга. Именно вот с этой программы водно-жирового детокса начинается путь к долголетию, путь к здоровью, молодости. И благодаря этой программе люди уходят даже от диагнозов, как я однажды ушла с гормонов, которые принимала на протяжении 23 лет жизни, и они пожизненно. Ребят, можно выключить микрофончик. Вот, следующая программа – это мы очищаем от и жирорастворимых токсинов. Также компания позаботилась о нас и разработала программу, которая за 14 дней очень мощно, но при этом деликатно очистит каждую ворсиночку вашего кишечника и очистит не только толстый, но и тонкий кишечник. После этой программы хочется просто летать и порхать. У вас крылья вырастают, у вас мысли меняются. Человек просто меняется на 100%. И раскручивается метаболизм, и обновляется система желудочно-кишечного тракта. Такое ощущение, как будто вы заново родились. Нет аналога этой программы, и они абсолютно безопасны и натуральны. Ну и, конечно, как я сказала, мы еще также параллельно чистим печень, потому что печень – это фильтр всего организма, который нужно либо менять фильтры, либо очищать, да, и у нас есть очень вкусный напиток, это чай, который восстанавливает и очищает клетки печени, мне не дотянуться, забыла подготовить его, вот, и у нас даже уходит от таких диагнозов, как гепатоз печени на фоне программы 90 дней, но опять же говорю, ребят, мы не занимаемся лечением, мы не работаем с диагнозами. Эти продукты, они предназначены абсолютно для каждого человека. И мы свой день начинаем именно с воды. Вы просыпаетесь, куда идете? В ванну, принимать душ, чистить зубы. Но мы напрочь забываем про свой организм изнутри, потому что внешние факторы вы никак не решите проблемы по здоровью, а они начинаются именно изнутри. И кишечник – это тот орган, который отвечает за наше здоровье. И если там есть проблемы, то они будут аукаться и вызывать диагнозы. Вы знаете, что диагнозов как таковых не существует.
Существует степень зашлакованности организма. И как только вы пройдете у нас программу 90 дней, которая включает вот такие вот яркие коробочки, как я уже сказала, и эта программа антипаразитарная и противогрибкового действия, рассчитана на месяц, вам ничего выдумывать не надо. У вас будет детокс-тренер, который вам скажет: делай шаг раз, шаг два, шаг три, и будет тебе счастье. И как я сказала, мы утро начинаем с гидратации, с увлажнения, с очищения. И у нас есть два продукта, мы их называем долгожители. Почему? Потому что ученые выявили, что на острове Окинава живут люди-долгожители до 100-120 лет, и болезни современности им не знакомы. И когда они начали изучать, что же влияет на их долгожительство, они увидели, что именно на этом острове растет белый коралл санго. Больше нигде таких кораллов нету даже у нас на Гавайских островах. И вот этот вот пакетик, 1 граммулька, способна поменять физико-химические свойства воды буквально на 1,5 литра. И вода ваша станет биодоступной. Что это значит? Именно такая вода, она способна проникнуть внутрь клеточки. Когда мне говорили, там слабочелочная, отрицательно заряженная, структурированная, мне это ни о чем не говорило. Но когда мне сказали, что именно эта вода, она по своей структуре схожа с плазмой крови, и она способна проникнуть в клеточку, омыть ее и напоить, и, соответственно, ваша кожа будет очищаться, улучшится зрение, потому что 90% всех проблем по здоровью – это от обезвоживания организма. Кто-то говорит, что нельзя много воды пить. Ребят, вода воде рознь, и у воды около 100 параметров. И если хотя бы будут такие параметры, как pH-баланс, да, 7,5, 8, ОВП, чтобы заряд воды был отрицательно заряженный, чтобы она была структурированной и минерализированной, то тогда эту воду можно пить, чем больше, тем лучше. И, соответственно, именно такая вода является отличным жиротопом и будет выводить еще 80% водорастворимых токсинов. И сегодня вы увидите яркие результаты, как же мы стройнеем красиво. Я не знаю, куда у меня ушло 15 килограмм без обвисания кожи. Мне не стыдно ходить по пляжам нашим гавайским, у меня кожа не висит. Вот. И сейчас мы увидим, какие же результаты у нас получают ребята, еще даже не успев прийти к нам на проект, подключают продукты, и в первые же дни, можно сказать, да, Оксан, сейчас можете микрофон подключать, я просто вдохновляюсь, иногда порой не веря, что такое возможно. Если бы я не была детокс-тренером и не помогала бы ребятам получить свои результаты, да, я бы, наверное, никогда бы не поверила. Оксаночка, вам слово. Оксана Феткина из Калифорнии. Она меня впечатлила своими результатами, и сейчас она ими поделится. Добрый день всем. Меня, как уже Наташа сказала, Оксана, и я, наверное, самый тяжело приходящий клиент, пациент. Не знаю, как правильно сказать, не придирайтесь, пожалуйста, к словам, но я очень долго шла к этой программе, и вы не представляете, как я рада, что Наташа продолжала меня мягко подталкивать, и я сижу на этой программе. Сейчас я уже на 2-й стадии, я уже перешла на Go Detox. Я вам хочу сказать, что когда я пришла к этой программе, у меня была одна из основных проблем, у меня их было несколько, но одна из основных – это потеря сна практически полностью. Я спала 3 часа в день, просто ночью я спала 3 часа. А потом в течение дня, вы знаете, меня вырубало. Вырубало так, что я не могла не работать, я просто существовала. И буквально на 3-й день программы я спала 5 часов. Вы не представляете, какая я была счастливая. Сейчас у меня уже 6,5 часов. То есть такого у меня не было. Меня уже хотели сажать на антидепрессанты. Слово антидепрессанты меня вывело из равновесия. Я сказала, что никогда я не пойду на такие таблетки.
Сейчас вот у меня второй день программы Go Detox, и я вчера разговаривала со своим врачом, и, по всей видимости, с меня уберут еще одни таблетки. Это, Наташа, еще одна новость, которую я сегодня получила утром. Таблетки от давления. Вау. Да, значит, у меня, по всей видимости, я еще от одних таблеток откажусь. И еще одна новость тоже, которую, Наташа, мы еще с вами не успели обсудить. По всей видимости, зашлакованности организма у меня в мои 52 года появилась акне, которую лечили антибиотиками. Сейчас я специально не наложила косметику, у меня его нету. Оно прошло. То есть у меня перед программой сразу появилась эта акне. Почему на тех фотографиях, что я вам присылала, у меня была куча косметики, чтобы это все закрыть, потому что я не могу в таком виде появляться. Калифорния, солнце светит, а у меня вся красота. У меня все это прошло само без антибиотиков. Просто вдохновляюще, да, насколько организм благодарный, когда мы начинаем заботиться о нем изнутри. Да, я четко следую указаниям. Указания довольно-таки легкие. Наталья всегда помогает, она всегда на связи. Мне это очень как бы придает сил. И вот я сейчас смотрю на прекрасный вид за спиной Дилары, и я уже готова ехать в отпуск. У меня появилась энергия, у меня появилось желание продолжать жить. Да, действительно, когда ты больной, тебя ничто не радует. Никакие деньги, никакие бриллианты, никакие путешествия, да. Всего-навсего подключили продукты, водичку и начали заботиться о себе изнутри. И не успев пройти 2 недели, у нас такие вдохновляющие результаты. Оксана, ты меня впечатляешь. Да, и бонусом минус 12 паундов. Как? Вот так, я сегодня взвесилась, у меня ушло 12 паундов. Я думала, что при том количестве воды, что я пью, у меня не получится. Но вот ушло 12 паундов. Меня сегодня цифра на весах очень удивила. Спасибо, Диора. Круто, это просто круто, и на самом деле фантастические результаты и просто аплодисменты. Действительно, как только вы возьмете ответственность за свое здоровье в свои руки и не будете перекладывать их на чужих людей, на людей в белых халатах, потому что врачи, они спасают наши жизни, мы им за это очень благодарны. Но как только вы возьмете ответственность за свое здоровье сами, да, то вы и благодаря нашей системе вы решите очень много проблем и внешне, и внутренне. И сейчас у нас есть представитель мужского пола, у нас и мужчины получают результаты, и когда я сегодня увидела их результаты, я не может быть за такой короткий срок. Дина, да, это вы, это Дина Гончар, супруг. Дина сама прошла не одну программу глубокой очистки кишечника, получила сногсшибательные результаты внешние и внутренние. Мы с этой девочкой уже, там вся родня с ней прощалась, у нее была очень сложная ситуация по здоровью, но как только она начала получать результаты, естественно, муж не остался к этому равнодушным, и вот не так давно он присоединился, да, и тоже пошел по пути концепции здоровья и получил сногсшибательные также результаты. Дина, вам слово вместе с Сережей. Да, спасибо. Да. Меня зовут Сергей, мне 50 лет. Я на этой программе сколько уже? Месяц? Да, 4 недели вчера, 4 недели. позавчера было. У меня большие проблемы были с храпом. А он храпел Да, сильно. судороги, спина вообще 2 года или 3. Сколько ты? Очень болела. 3 года. Да, мы купили даже иголки ему такие, Да. чтобы он ложился. Да. Еще что прошло? Так, я заметил. У тебя сколько паунтов ушло? 23. 23 ЛБ, да. это 11 почти килограмм за 4 недели ушло. Он прям сдулся, был Да, шариком. сдулся, да. Мог еще похудеть, если бы другое здоровье бы лучше было. Да, но что у тебя еще, вот вздутие было утром, помнишь, ты Вздутие рассказывал? вот так, я еще не начал кушать, а я уже надувался, как будто уже наелся.
Я уже чай пил, и что там, воду я не пил почти ничего. Раньше. Да, Сейчас уже пьет, да. даже теплую. Я заметил лучше горячую. Да, Да. да. Уши небольшие. Да. Храпел очень сильно. Да, мне- Он даже еще не спал, но задыхался раньше. Да. А сейчас вот Сейчас нет. я вообще не слышу, я спокойно сплю с ним. Да, Мы Да, видим страшно. результаты на экране. Да, видно, видно. Да. Ребят, Видно. за 4 недели, за 1 Да. месяц посмотрите, что происходит. И проблемы с грибком начали уходить. Хотя муж говорит, еще не видит до конца, но я вижу, язык был очень потресканный. Сейчас прям почти до крови. Сейчас у него почти это уходит постепенно. Еще не полностью ушло, но лучше стало. И с пятками тоже лучше стало. Я вижу это. Я сделала фотографию до, поэтому мы видим немножко, понемножку лучше. И там по мужское здоровье тоже лучше стало немножко, намного да. лучше. Намного, да. Мгм. Поэтому, да, об этом неудобно говорить, но Да. это улучшилось очень сильно. И мы из-за этого начали программу, Да. если честно, да. Поэтому, Да, я мог еще как-то терпеть. да, он не хотел, а Да, когда я же видел, появилась проблема, все да, нормально, и помогает. Я думаю, ну, ей помогает, а мне что? И я кушать любил очень любил кушать плохое. плохое. А сейчас как и не хотел мучиться, потому что Дина свою еду, я свою еду, дети свою еду. А так я хоть с детьми вместе ел. Да, но сейчас даже детям это пример, да. Да, дети, например. И не знаю, если они будут. Это Да. хорошо бы было Сергею. Да, Опять же. моему старшему Да. сыну, у него псориаз сильный. У меня был, муж знает, 20 лет у меня был этот псориаз на голове до крови, такие желтые бляшки, и потом я не могла даже носить, ну, не знала, как их спрятать там, и они полностью ушли, и у сына тоже самая проблема, и у Да. него даже еще и на груди. Поэтому мы хотим, чтобы он Да. видел результат папы и тоже захотел присоединиться к Да, нам. и- Да. Но увидим. Не можем заставлять, он большой уже. да, он был большой, и себя тоже не мог заставлять. Что его заставлять? Я тоже видел результаты большие у тебя. Да, муж, И у когда у тещи меня... вообще увидел, что Да. большие эти результаты. И это, ты помню, постоянно жаловалась, приходила. Да, сейчас она То как... душится, то кашляет, то Сейчас лучше стало. рука болит, то массажи делает, то... Да. А тебя как спина, скажи? Как сильно болела спина? Она очень сильно болела. Вот днем еще нет. Вот только ложился, и болела спина. И я ставил, чтоб калила. И не знаю, и уже боль от шукой. Иголки такой Или массаж. так, Да. и тоже не проходило. Я и потом еще одну купил. И сейчас он пьет белурон Сейчас не болит. Вот 2 раза а в чё- день, и тоже пьет коллаген на ночь, Да. и у него спина вообще не болит. Вот он сразу начал Да. белурон и Нет, коллаген. я что пить, да. заметил, не знаю, как у других, у меня третий день я не болела. Я думаю, что-то не болит. Я думаю, У него на 3-й день да, всё я думаю, что не болит, может, это что-то не то. И смотрю, уже сколько, уже месяц почти не Да, болит. да. Удивился. Это первый раз так Первый без раз, боли, да. да. Так Поэтому, болело. Я не знаю, что это было у меня. ну, белурон, не хватало гиалуронки Да. там, да. Мгм. И что, я не мог пить раньше, и выпить, и Ну, ты не хотел. Я смотрел, ты лечишься, теща лечится, и еще я, чтобы Но лечился. сейчас вот не И Джуля иногда лечится. Да, моя дочь Да. тоже проходила, и у нее прыщи И думаю, пошли, и как с много ними, а всего, ты да. лечиться-то уже Да. трудно. Да, ну хорошо, спасибо, что вы Ага. Мгм. Да, Дина заразила хорошим примером всю свою семью. Она и мамочку на ноги поставила, у мамы открылась вторая молодость, она помолодела, она постройнела, а самое главное, улучшилось качество здоровья. И глядя на Дину, и муж присоединился. Сереж, ну ты и помолодел, представь, какую гантельку ты с себя снял. Сколько паундов, сколько килограмм за 2 недели? 23. 23. 23. Да, 23 23 паунда. 23, Да. а в неделю очень быстро. В неделю так быстро, первая неделя так быстро паунда ушли. Потому что отеки ушли все, Всё да. потекло. 23 паунда это где-то 11 килограмм. Да.
Вообще. Вот это организм благодарный. Ребят, представляете, что происходит, как только вы начинаете заботиться о себе изнутри. Да, я хотела проговорить за этот продукт. Ребят, обратите внимание, он осталось буквально несколько дней. 2 с лишним года этого продукта не было на акции, и компания сказала, уже не будет никогда. Мало того, что она цены не подняла, да, за все время существования, ну, за последние 5 лет, я не помню, чтобы компания поднимала цены. Вот, и, ну, она убрала акцию, и тут такое шикарное предложение, 15% это хорошая экономия, но хочу сказать, даже без экономии, это продукт просто бесценный, когда он, ну, когда тебя что-то болит, ты готов отдать все деньги, которые у тебя только есть, чтобы просыпаться без боли, чтобы засыпать без болей. И этот продукт, гиалурон-хондроитиновый комплекс, который восстанавливает хрящи, связки, суставы, обладает пролонгированным действием на весь организм в целом. И вот такой вот мерный стаканчик вкуснейшего сиропчика, это аналогично 18 межсуставным инъекциям, которые болезненные и дорогостоящие. И еще, когда делают уколы, они колят только в крупный сустав, а в мелкий они не могут попасть, игла туда не попадет. Поэтому наш продукт, он еще обладает пролонгированным действием. И что очень круто, то, что, проходя через пищевод, он не разрушается и уже через 5-6 часов попадает в межсуставное пространство. Сережа говорит, я не знаю, откуда боли были, а я скажу, что когда нету вот этого синовиальной жидкости межсуставной, да, а он в первую очередь направлен на выработку собственной синовиальной жидкости, которая со временем заканчивается в организме, перестает вырабатываться гиалуроновая кислота, после 35 лет сокращается выработка на 35%. А к 60 годам ее уже нету, поэтому нужно питать организм извне. Вот. И он на молекулярном уровне. И, естественно, этот продукт нужно еще дополнять нашей водой, чтобы... Потому что гиалуроновая кислота, она тянет на себя воду, берет, и 1 грамм гиалуроновой кислоты превращает 6 литров воды в гель. Вот, так откуда у нас берутся боли? Когда вот этой межсуставной жидкости не хватает, да, косточки начинают друг от друга тереться, вызывая дискомфортные ощущения и потом впоследствии боли. Вот, и когда мы начинаем пить этот продукт, подключать, да, там профилактика 2 бутылки по пол-литра гиалуроновой кислоты с хондроитином и витамином И. И сюда входит в качестве консерванта инвентированный сахар. Это хлебная единица, даже можно принимать его диабетикам. Просто запивайте большим количеством воды. Всё. И не пугайтесь, что там содержится сахар. Там больше никакой инвентированный сахар. Вот, поэтому этот продукт я рекомендую не только взрослым, но и детям, особенно если они занимаются спортом, потому что в процессе движения задействуются все суставы, которые в процессе потом могут ну, изнашиваться и приводить к преждевременному разрушению. Если у вас сегодня ничего не болит, ребята, тем более продукт для вас, чтобы болезнь предотвратить, чем ее лечить. Я как только узнала об этом продукте, у моей мамы в 64 года поставили коксартроз 2 степени, и я не хотела повторить судьбу мамы. И я говорю, мне ничего не болит, мне не нужно. Она говорит, купи белурон. Она говорит, да не нужен мне белурон, у меня нету боли. Боли – это уже такие звонки, организм подает, чтобы ты уже наконец-то обратил внимание. Ребят, кто-то меняет суставы, но это не решение проблемы. Если есть проблема в одном суставе, это будет аукаться и в мелких суставах. Вы поменяете один сустав, не знаю, последствия какие, да, это перейдет на другие суставы. Поэтому этот продукт, разработка немецких ученых, 20 лет своей жизни Нильс Душек посвятил своей жизни на разработку данного продукта. Он действительно восстанавливает людей чуть ли не с инвалидных кресел. Опять же, это не лекарство, а это БАД. Биологически активная добавка. Но на фоне этого мы видим улучшение по состоянию здоровья, и происходит то, что даже люди избегают операции, уходят от ножа.
Представьте, заменить сустав, какой-то наркоз, какие последствия, сколько это денег стоит, как ты потом будешь себя чувствовать после вот этого, да. Поэтому попробуйте, начните с этого продукта. В качестве профилактики рекомендую месяц пропить. Если есть уже проблемы с болями, да, то у нас специальная есть система. То есть мы по специальной схеме принимаем этот продукт. То есть первый месяц 3 раза, второй месяц 2 раза и третий месяц 1 раз. И, конечно, было бы круто подключить нашу программу 90 дней, чтобы убрать первопричины. А первопричины – это обезвоживание организма, это интоксикация, это грибы, межклеточные паразиты, которые питаются хрящиками, они очень вкусные, сладенькие, и паразиты это очень любят. Вот, это не пустые слова, а это факт. Поэтому как только вы еще и почистите организм и подключите этот продукт, будут просто шедевриальные результаты. Так, а мы идем дальше. И я приглашаю Светлану Тендлер. Между прочим, она это врач-гинеколог, и кандидат медицинских наук по своей специальности. Но приехав в Америку, она поменяла свою специализацию, она уже не практикует. Но хочу сказать, что это врач. Да? Иногда нам не доверяют и больше смотрят то, что рекомендуют им врачи, люди в белых халатах. И я хочу сказать, что наши продукты как раз и разработали ученые, кандидаты медицинских наук, профессора и научные сотрудники мирового масштаба. Светлана, если ты с нами, присоединяйся, включай камеру. Я здесь? Отлично. А что я тебя не вижу? Да, я здесь, я вас вижу. Все вижу. Давай, Светлана, поделитесь своим результатом. Всех приветствую. Очень счастлива, что встретила в своей жизни компанию Coral Club. Удивлена, что не знала раньше. Вот, но, слава богу, сейчас эта компания появилась на рынке Соединенных Штатов Америки. Как все замечательно. Что хотела сказать. Так как я не только я, но и вся моя семья пользуемся продукцией, пьем воду, обожаем программы и вплоть до зубной пасты. Вот у нас влюблены в эту продукцию. Вот. Но по поводу конкретно какой продукт вот я просто обожаю в том плане, что моя мама, которой сейчас 85 лет, вот, и на фоне, особенно на фоне ее восстановления организма видны результаты, я бы хотела поделиться, потому что я параллельно с моей мамой тоже принимаю ту же самую продукцию. Вот, в основном по поводу гиалурона. Так как, когда я прочитала, что это хондроитиновый комплекс в составе с жидкой гиалуроновой кислотой, вот, зная, что старение организма, в принципе, начинается с костной системы, когда идет усыхание костной системы и хрящевой, и мышечной потом, таким образом наше тело начинает деформироваться, уменьшаться, и эластичность в суставах нарушается, и таким образом присоединяется много всяких разных диагнозов. Вот, и как я узнала, что в этой формуле она настолько разработана правильно, что гиалуроновая кислота доходит до клеток и не разрушается в желудочно-кишечном тракте. Вот. И особенный эффект – это то, что идет восстановление костной системы, саму структуру кости, мышечной системы, хрящевой системы по всему организму, что тебе не надо гоняться за каким-то суставом, или только коленки, или только там плечевой сустав, или еще что-то. То есть идет воздействие на весь организм.
И, конечно, отсюда мы видим результаты молодости на лице, потом уже визуально. Это наши волосы. Посмотрите, моя мама, мы ей буквально 6 месяцев назад обстригли волосы. Вот это ее косы 6 месяцев назад она принимала. Она полностью пошла по программе восстановления организма. Потом мы пошли на восстановление программу, вот, и подключили Белурон. Конечно, это был вместе с коллагеном, и мы шли по циклу 3 месяца, потом делали месяц-два перерыв, потом опять 3 месяца приема Белурона, коллагена, вот. И я, конечно, с моей мамой тоже была в этой программе, очень рада, что я заметила. Ну, во-первых, стал уходить птоз с лица и с тела. Лимфа стала лучше восстанавливаться и циркулироваться. Плотность кожи улучшилась. Полностью, соответственно, и волосы, и ногти, и внешне я стала замечать больше хороших результатов в эластичности кожи и в суставах, и в теле, потому что я человек спортивный, люблю ходить на йогу, пилатес, и когда твое тело не совсем подвижная, более иногда встаешь утром и не чувствуешь достаточной эластичности, но когда я принимаю Белурон, когда я добавляю коллаген, это вообще я чувствую себя по-другому. Вот. И тело очень flexible, подвижное, очень легко заниматься спортом. Прямо это находка. Поэтому я очень счастлива, что я встретила такой продукт, и я знаю, что мои деньги, которые я заплатила за этот продукт, они на самом деле... Я очень сильно экономлю в том плане, что я не покупаю плохую продукцию, на которую я надеюсь, и я не вижу результата. Вот. Я не хожу к врачам, чтобы делать уколы в суставы или чувствую себя как разваленная старая лошадь, которая не может двигаться нормально. Вот. То есть это я вижу реальные результаты на себе, на своем теле. Моя мама потрясающая в свои 85, она вообще выглядит на 65. Вот. И то же самое, подвижность, опять же мы говорим, движение, подвижность и, соответственно, поддержка и сосудов, и костной системы, вот, и мышечной системы. Это вообще классный продукт. Я рада, что к нам он поступает, и мы этот продукцию получаем. Вот. И пока что ничего лучше. Я делала маленький ресерч. Ничего лучше подобной я продукции не нашла. Много компаний выпускает продукцию с гиалуроновой кислотой, но это будут сухие капсулы, это будут какие-то порошки, которые мы знаем, что они просто это выброшенные деньги, потому что формула, которая идет в составе белурона, это специальная формула сахара, которая удерживает от разрушения гиалуроновую кислоту, от повреждения кислот в желудочно-кишечном тракте. Вот, поэтому с этой позиции я не думаю, что этот продукт дорогой. Светочка, да, благодарю тебя за твои свидетельства. Я вижу, как за 50 выглядит в шикарной форме, с подтянутой кожей, с блеском в глазах и со смайликом на лице. У нас есть еще буквально 3 минуточки. Я хотела тоже передать слово Диларе Авдеевой. Ей тоже есть чем поделиться. Дилара, если ты с нами, пожалуйста, подключайся. Будем рады услышать твои свидетельства, буквально 3 минутки тебе. Всем здравствуйте. Я хочу рассказать свой результат на Белуроне.
Месяц назад я с мужем прошли мы программу первую и вторую ступень, и когда мы летели на форум коралловцев, я в самолете подцепила ковид. Упустила эти 3 дня, потому что мы были в зале. И вот когда я приехала, я поняла, что у меня начали болеть суставы очень сильно. Думаю, откуда? Видимо, вот этот вирус ударил по всем слабым местам. Я сейчас не чувствую вкуса и запаха тоже. И мы когда где-то за 3 дня вперед я решила, думаю, дай-ка я еще раз попробую этот белурон пропить, потому что я его 2 года не пила, потому что меня суставы не беспокоили. Вот когда мы летели с Наташей, я думаю, ладно, я возьму белурон и заплачу за багаж, потому что я мало вещей беру сейчас в последнее время, чтобы летать куда-то, с ручной кладью только. И я взяла этот белурон упаковку. И что я хочу сказать? Первый день, когда мы прилетели, у меня так болели суставы ночью. Я думаю, блин, опять эта болезнь все-таки ко мне вернулась. Через 4 года, да? Я 4,5 года уже в коралле. И я начала пить его, вот сегодня я пью его 3-й день, и я вам скажу, вчера мы с Наташей пошли на фитнес. Наташа утром говорит мне, Диляр, говорит, я иду на фитнес, ты хочешь, погуляй около океана, это близко совсем. Я говорю, нет, я хочу с тобой. И мы пошли, пришли, я смотрю, такая интенсивная тренировка там идет. Я думаю, ладно, попробую, если что, не буду делать кое-какие упражнения. И я вам скажу, что я делала все упражнения, пришла домой, выпила, как я слышала у нас в зумах, когда наши спортсмены, профессионалы говорили, что когда ты после интенсивной тренировки выпиваешь 5 капсул H500, у тебя не будет болеть мышцы, мочевая кислота как бы нейтрализуется. Это действительно так. Утром я проснулась без боли, и я заметила, что 3-й день я на белуроне, у меня перестали болеть тазобедренные суставы. Представляете? То есть я хочу сказать, что это гениальный продукт. Вообще разработка немецкого ученого, он сделал вообще добро и такую уникальную продукцию создал для таких, как я. Я благодарю этого ученого, пусть у него будет хорошо все, и пусть он создает еще больше таких хороших препаратов. Спасибо большое. Благодарю тебя, Дилара, и благодарю всех, кто сегодня